Да, блин, раз. Заметил, братва просто хочет друг друга законтачить как-то. Вот я не понимаю всегда. Никто так не хочет, как братва друг друга. Они друг друга, они наяривают. Никто так не хочет друг друга, как братва. Это не я, за них не говорю. Помнишь, ты говорил, что общался с одним из братков по поводу крыши, если я не ошибаюсь? Да, с псом. И мы с ним так говорили. Ну, считай то, что пса здесь уже нет, и ваш договор аннулирован. Знаешь, такой большой косяк вообще, да? Что с собой братва мы должны сделать, если вы накосячили крупно? Ну все, по черебасу, короче, на общак мне кидаете и как они канаете отсюда. Держу бокал за ратных, кто пострадал. В борту мощи, господа, за здоровье пьем до дна. Мам, мам, мам.